с вами группа по анекдоты, игры, в разборы фильмов и обсуждения. И сегодня Артем нам расскажет анекдот. Не, наверное, я сегодня анекдот не буду рассказывать. Мы будем обсуждать, как будет наш сайт называться и как будут называться наши видео. Ну, группу мы себя уже переименовали. Ну, да. И надо назвать еще остальные акты. Сколько у нас их будет. Короче, сегодня мы будем все планировать. Да, планируем. Ну, конечно, мы не будем все соблюдать так строго, как делают это все в армии, но мы будем все придерживаться графику. Ну, немного будем еще. Короче, наши видео примерно по 2-3 минуты будут максимум длиться. Ну почему максимум? Давай потом снимем, когда в лагерь пойдем. Мы летом пойдем в лагерь на месяц. И там будет, кстати, будет с нами целый месяц приключений. Не знаю, давай тогда. Вот сейчас примерно сколько мы записали? Ну сейчас у нас уже с тобой 1,5 минуты, считай. Ну, так, давай. Ну слушай, смотри, если мы с тобой хотим в лагерь на целый месяц, смотри, у нас с тобой этот акт скоро кончается, мы с тобой за день, считай, 3 акта. Ты сделали? То представляю себе тогда, смотри. Тогда мы с тобой сможем 90 актов сделать. Так что каждый акт, я предполагаю, будет в 2 раза длиннее предыдущего. Давай вот так, а? Ну, надо какие-нибудь еще новые игры рассказывать это. Знать, как проходить. Ну, еще много шуток надо выучить. Это попридумывать всяких анекдотов. Кстати, давай в следующей серии сделаем фильм какой-нибудь о нас. Клип. Давай. Ну, давай в лагере, когда будем, сделаем клип большой, 2 часа. Мы с тобой все равно там будем 5 часов в жопу. Ну, да, потяну. Конечно. А ты сказал, что ты один потянешь. Мы с тобой команда. Можешь кто-нибудь на 2 часа у меня, наверное, памяти не хватит. Это на планшете. А мы с тобой это все в интернет выложим, а с планшета удалим. Ну, да. Ну или хотя бы час. Ну не, давай лучше пол. Не будем рисковать. Давай на 40 минут затянем. Ладно. Ну, так сегодня мы обсудили будущее. Так, сейчас скоро мы перейдем к другой теме. Так что... Так мы будем... Мы просто поставили на паузу, извините за небольшую запинку. Просто мы снимаем как бы не подготовившись, как попало. Так что считайте, мы только учимся, так что если кому-то не нравится, то простите. Первые 3 акта для нас пока учение. Ну это первый сезон, как я бы сказал. Итак, сегодня мы... Как говорит... Стоп, сейчас извините, мы опять отвлеклись, просто там очень красиво. Мы на экскурсии только что видели шатку. Да. И мы будем сейчас разговаривать, что ему заказывать на Макдак. Сегодня мы будем... Извините, опять мы отвлеклись. Просто мы на этой экскурсии, у нас с собой есть... Ну, папа, конечно, не знает, где я был, где я не был. Поэтому опять простите. Мы продолжаем опять снимать. Извините, конечно, нас это тоже уже задолбало. Если честно, за 3 минуты буквально мы пропустили. Смотри, а то жиришь, пока доедешь. Я сейчас буду обсуждать меню Макдональдса. Ну да. Там самые разные ассортименты, как я могу, как я уже знаю. Ну, коктейль, газировка. Вы сами знаете, что это Ну, если честно, я заказал коктейль, гамбургер, наггетсы с соусом и картошку фри. Я сказала картошку фри и молочный коктейль. Я
как бы вам сказать, придерживаюсь экономики. Ну, скажем, я хочу сейчас обсудить кое-что на тему планетария. Там цены в 2 с лишним раз Дороже, чем у нас в игрушечном. Вот из-за В этого... планетарии цены очень превышаются, а качество там очень сильно низкое. Поэтому мы не советуем вам покупать там никаких, еще раз, никаких сувениров. Блин, эта китайская фигня у вас сломается за 5 секунд. Я бы не сказала, что это китайская фигня. О, в туннеле, все. Снимаем, это ночь вообще. Вообще Прикольно. офигеть. Так, это вообще ничего не видно. Я поставлю на паузу ставить не буду, уже рассвет. Так, все, продолжаем. Кстати, мы не успели загадать желание, это... Мы не... Когда вы загадываете желание, это хорошая примета. 1 ни на что, 2 на смерть, а 3 на счастье. Мы уже 2 туннеля пропустили, на одном загадали. Да. Ну, мы снимаем уже 6 минут 30 секунд. Мы прощаемся, ставьте пальцы вверх, комментарии особо пишите. Если что не нравится, обращайтесь. Если хотите научиться у нас или хотите какой-нибудь фильм, как мы снимать, то не бойтесь. Еще раз повторяем наши адреса. Мой адрес улица 7 ноября, дом 37. А мой адрес улица Свердлова, дом 45, квартира 4. Приходите, если хотите научиться этому. Снимать фильмы, выкладывать их. Ну, всем пока. До скорой встречи.